Задумывались ли вы когда-нибудь о том, насколько важно движение в жизни человека? Когда нет движения, вся кожа в целом всего тела сокращается, и это оказывает огромное влияние на моторику, то есть двигательный акт, и, конечно же, нервная система ощущает, так сказать, сенсорный голод. При движении мы постоянно напоминаем нашему телу о местонахождении частей тела в пространстве. Проприоцептивная система – это наше мышечное чувство, которое сообщает мозгу, где именно находятся наши различные части тела в пространстве относительно друг друга. Вестибулярная система находится у нас во внутреннем ухе, и отвечает она за ощущение самого движения, за положение тела в пространстве и, конечно же, за равновесие. Есть еще система, которая отвечает за ощущение внутренних органов. Называется она интероцепция. Именно эта система сигнализирует нам о том, что мы испытываем голод или жажду, или же хотим справить нужду. Кстати, очень часто именно эта система занимает главенствующее место в своем проявлении при сенсорных нарушениях. Дети с особыми потребностями или же не сформированной нервной системой испытывают постоянное чувство голода, жажды, могут постоянно обращать внимание на свой животик, могут его поглаживать, либо надувать и говорить о том, что у них там очень много чувствительности. И здесь идет речь не о газообразовании, а дети и правда могут иметь достаточно сильное чувство, которое происходит происходящих процессов внутри живота. И это, конечно, может на первых этапах родителей забавлять, но на это нужно обратить внимание и вовремя принять меры, а именно обратиться за помощью к специалистам. Также часто бывает такое, что мы можем наблюдать постоянное мочеиспускание, частое, или стул у детей или взрослых, что сигнализирует тоже нам о разбалансировке сенсорной системы. А именно, гладкие мышцы и сфинктеры сокращаются чаще, чем при нейротипичной картине. Конечно, в данном случае нужно консультироваться с врачом, чтобы исключить инфекционные заболевания в первую очередь. Если же вы видите и знаете, что вы были у врача, и вы уже знаете клиническую картину, но врачи разводят руками и говорят о возможном стрессе, тогда, конечно же, вы можете понимать, что вам нужно уделить внимание именно сенсорной системе. Стресс – это неспособность почувствовать самого себя, либо же может быть сенсорная перегрузка, что может вызывать стресс у ребенка либо взрослого.